Определенный артикль маркирует не только уникальные объекты, типа Солнца, Луны, Ашемеш, Аяхаях, но и типичные глобальные пространства, вроде пустыня, лес, море и так далее. То есть, если вы хотите сказать «я бы хотел жить рядом с морем», то вы скажете «Айти роце лагур лиад хаям», обязательно с артиклем. Не с конкретным морем, а с морем вообще. То же самое. Приятно погулять в лесу. Наим летаель ба яар. Опять же, ба яар с артиклем, хотя вы имеете в виду лес вообще, не конкретно тот, который рядом с вашим домом, например. Или, скажем, от наим бамидбар кашим. Условия в пустыне тяжелые. Не конкретно в одной пустыне, а в пустынях в целом вообще.